Всем привет, дорогие друзья, Вань, здоровайся. Всем привет, дорогие друзья, снова на канале Семья Тёкиных. Добро пожаловать в царство болеющих. Вот. Ой, Ваня, прекрати платочек, где, Ваня, возьми платок. Ну он должен показать сейчас просто всем, что он на самом деле болеет. Вот, покашлять, сопли попускать. Да. Ну все, хватит. Ну, он более-менее пошел на поправку уже. Ему получше становится. Вот я нахожусь сейчас вот на стадии апогея развития своей болезни. Саша вот с вчерашнего дня квасится. Так что ж, как же мы лечимся? О чем мы будем говорить? Вот чем живем, про то и будем говорить. Да, Вань? Да. Давай покажем нашим дорогим друзьям, чем мы лечимся. Я заболел в четверг, получается. И то вот у меня был такой вот легкий кашель. Я так думаю, да, ничего страшного, пройдет. Это так, даже внимания не обратил. В четверг, вернее, в пятницу у меня начался кашель беспрестанный. То есть это вот хекало. Небольшой перерыв и опять вот такой какой-то кашель. Спазмолитический какой-то. И под вечер в пятницу поднялась у меня температура уже, и к врачу, получается, попасть невозможно, прием закончен, и я говорю, везите мне антибиотик, потому что явно мне поплохело. До понедельника как бы вот не усугубилось мое положение, поэтому поехали, купили вот 3 таблетки по 500 миллиграмм азитромицина, вот. И потом у меня в субботу температурище, в воскресенье температура, вот. Таблетки я эти все пропила. И думаю, ну и пойду на работу, там оклемаюсь как-нибудь. А мне Саша с Илюшей говорят, ты с ума что ли сошла? Ведь а вдруг у тебя осложнения какие-то будут? Ты что, говорит, хочешь проблем себе нажить, что ли? Мне так не хочется сидеть дома, они оба болеют, я болею. Ну, короче, ну, сами понимаете, это вот все кругом больные, друг на друга кашляют, чихают. Ну, мрак. Ну, не, что ж, пошла в больницу, куда деваться. А врачу все сказала, она мне не поругала за мое самолечение, говорит, хорошо. Вот. Ну и назначил теперь другие лекарства, чтобы я вот уже дальше выздоравливала. Потому что, несмотря на то, что антибиотики-то я пропила, и вот к чему все вот это я вот показываю, это именно те средства, которыми я лечилась и продолжаю лечиться дальше. Вот спасибо всем, дорогие друзья, кто нам написал огромное множество комментариев по поводу полезности айвы. Я стала ее заваривать просто как лимончик. Вот такой вот получился у меня типа как раствор, компотик или даже, как сказать, не знаю. Тонко резала кусочками и заливала кипятком. Очень вкусно, кстати говоря, получается, если от лимона вот кислятина какая-то, а здесь все равно какая-то вот природная сластинка. Прям вкусно и полезно на самом деле, содержит много витамина С. Это вот грудной сбор номер 4. Мы все пьем, вот я завариваю. И все мы пьем. Ну и, конечно же, каждый божий день завариваю вот такой вот чайничек эхиноцею, которую мы сами насобирали, у себя выращиваем. Вон она. Вот, и тоже все это пьем в обильном количестве. Ну и плюс лимон, чай с лимоном. То есть вообще самое главное, это много-много-много питья. Ну и, само собой, самое недорогое лекарство, какое только может быть, это грудной эликсир на основе корня солодки. Тоже вот несколько капелек там капаешь, то есть вот так вот. А вот как облегчить свое состояние, я не знаю, вообще никак невозможно облегчить. Вот первые дни настолько тяжелые, вот просто невыносимо. Я вот, например, спать даже не могла. Я спала сидя, каждые 2 часа поднималась, потому что, ну все, вот задыхалась от кашля. Опять вот пила горячее, все вот это вот прокашляюсь и опять ложусь. И через 2 часа вот так же, вот так вот было несколько дней. Ну, сейчас вот более-менее, вот сегодня первую ночь, и я только 1 раз встала. Но призываю к тому, что, дорогие друзья, если с вами такое случилось, самолечением заниматься не надо. Не надо, особенно в городе проще, в скорую вызвал и все. Можно было бы и мне, конечно, вызвать скорую, но как-то было вроде не критично. Температура у меня 38,5 максимальная была. Если бы, конечно, под 40 завалила, вызвали бы скорую. А так пережила, и слава тебе, Господи. Но теперь самое главное не огрести никаких осложнений. Вот. Так что, надеюсь, быстро пойду на поправку. Мне вот что облегчало, это вот горячее питье, частое горячее питье. Вот часто прям пила. Вот, и сразу как чуть-чуть полегче становилось, и откашливалась получше. Вот.
Друзья мои, делитесь своими любимыми рецептами в комментариях. Как вы спасаете себя и свою семью, если вот такая напасть с вами случается. Буду ждать. А еще у нас есть вот такая замечательная штука, как небулайзер. Год назад, что ли, мы его приобретали. И вот мне врач прописала ингаляции делать себе. И лекарство выписала. И я такая, вот она мне называет такой-такой. Думаю, блин, какие-то ведь точно у меня есть. И ни одного названия не помню. Вот ни одного. В итоге в аптеке не стала покупать для небулайзера своего никаких лекарств. Приехала домой, полезла, а у меня чего только нет. Вот насколько же вот памяти нет на название лекарств. И дома у нас точно целая аптека. Столько денег тратится. И не помнишь, что это у тебя вот уже есть, но не покупай ты. У меня только одних вот... Это вот корень солодки, вот этот вот маленький бутылек, штук 5, наверное, стоит. И вот зодок тоже, вот как вот врач Ваня выписывает с антибиотиком. Да. И 3 зодока, господи. И сейчас полезла, значит, нашла амброксол. У меня есть вот он тоже для ингаляции. Потом у меня есть еще и вот этот вот препарат. Блин, но он еще ведь и дороже, потому что сделано в Германии-то. А составная часть точно такая же, как и вот это. Но это копейки стоит. И еще вот такой вот у меня есть. Это вот я Ване делала как-то ингаляцию. Вот врач назначал, когда вот он сильно кашлял. Тоже вроде неплохо помогает. Но и это тоже ведь как чугунный мост. Хотя здесь объем вообще малюсенький какой-то. Стоит вот у нас он 280 рублей. Очень дорого. А про это я даже не помню, сколько стоит. Это просто я нашла в холодильнике, значит, стоял. Нетронутый. Вот сейчас буду делать себе ингаляцию. Потому что вот я вот антибиотики пропила, как бы, да. Пока пила антибиотики, я хорошо откашливалась. А сейчас вот опять вот хрипы есть у меня. Она мне сказала вот делать ингаляции. Просто откашляться я не могу. У меня не получается. Поэтому сейчас вот сделаю себе. С бердуалом я, наверное, себе сделаю, что ли. То есть она мне вот это сказала, либо вот это вот использовать. И это тоже подойдет. Вот, так что... Что? Ну что, 1, 2, 3, 4, 5. Вышел зайчик погулять. Ладно, буду делать. Пользоваться им оказалось очень просто. Сейчас вот в этот приемник будем наливать физраствор и амброксол в соотношении 1 к 1. Почитала вот про амброксол. На взрослого человека 1-2 миллилитра надо. Возьму 1 миллилитр и, соответственно, столько же физраствора. И делать 2 раза в день. Я сейчас сделаю, завтра утром сделаю еще. Аптекарша спрашивала, а если вот, допустим, физраствор, вот, ну сколько я вот использовала, там 10-15 миллилитров, что его выбрасывать, что ли? Она говорит, нет, не надо выбрасывать, можно еще использовать, типа это же не для укола в вену там или в мышцу. Вот, поэтому я не знаю, если честно, вот, можно так делать. Нет, я обычно выкидываю, и в следующий раз, как очередь подходит для ингаляции, покупаю новый физраствор. Так что все, будем делать. Сейчас, значит, буду стерильным шприцем набирать физраствор и миллилитр налью вот сюда амброксола. Вот что удобно у этого небулайзера, то, что вот эти наморднички, скажем так, 3 размеров на совсем маленького ребенка, среднего возраста, такой вот на взрослого человека. Все, раствор я сделала, все соединила. Одеваю и буду дышать. Вань, снимаешь маму? Побудешь оператором, сынок? Да. Идем, мой дорогой. Я светофоры зато делаю. Молодец. Вот мама одевает. Ага. Друзья. Вот так вот мама одела. За уши так вот зацепила. Вот так ребята, вот так приготовьтесь. Вот держим. Да, и включаем. И дышим. У нас скромный ужин из лазарета. Саша такой, есть хочу. Я говорю, ну как ты есть хочешь? Вообще, я говорю, когда у меня эпогея болезни была, я вообще есть не хотела, не могла. Он говорит, а я могу. Так что, говорит, давай, маманя щев. У тебя температура была, у меня не было. Ну да. Ну, у меня и сейчас аппетита нет. Я говорю, Саша, щев нет. Он говорит, тогда давай консерву. Благо консервы есть, вот со свежим хлебом, компот, с чаем. Сейчас что-нибудь нагребем, наскребем, поедим.
А у меня вот скромный такой. Из новой чашечки. Видишь, у меня какая фарфоровая чашечка новая. Это вот Фаберлик я себе ко дню рождения заказала. Представляешь? Как чугунный мост. Но зато новогодний, красивый. Вот еще, видишь, тарелочки сюда переложу все. Вкусняшки потом. Видишь, что? Надо икры черной купить вот так. Смешно. Мне кажется, это было стильненько так. Да. Мечтай. Икры черной. Так что вот такой у нас лазаретный ужин. Приятного аппетита. Вань, кашу я сварил, сил у меня хватило, я устаю, я не могу вот сейчас готовить, у меня вообще никаких сил на это нет.